Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля. И рада приветствовать новичков, гостей на своем канале. Заходите, не стесняйтесь. Добро пожаловать. Гуляйте по каналу, смотрите видео. Обязательно заглядывайте в плейлисты, потому что уже узоров очень много. И для вашего удобства собраны такие небольшие коллекции в виде плейлистов. Я надеюсь, видео вам понравится. Вы оставите свои лайки, комментарии. Обязательно подпишитесь, чтобы не потерять канал. И нажимайте на колокольчик, так вы узнаете, когда выйдут новые видео. Своим постоянным зрителям, своим подписчикам, своей большой группе поддержки, разные города, разные страны, большущий привет. Спасибо огромное за ваши теплые слова, за ваши отзывы, за вашу ответную реакцию, за ваши добрые пожелания. Спасибо вам огромное. Я к вам с новым узорчиком. Кто уже на канале понимает, да, раз Alize Angora Gold, что, возможно, это будет либо шалька, либо палантин, да. Я к вам сегодня с шалькой. Помните, мы из этого цвета, из такого же цвета вязали шальку с веерочками, шалька деревенька, помните, да? Так вот, в первую очередь хочу назвать номер цвета. Номер цвета, девчата, смотрите, ребята, девчата, мастера, 144. Angora Gold, цвет 144. Нежно-нежно-розовый, очень приятный. И на картинке все время обращаю внимание, нарисованы в виде, ну, или палантинчики, да, либо шальки. То есть это очень классная ниточка, говорит производитель, именно для палантинчиков, для шали. Так оно и есть. Итак, новички, смотрим. В 100 граммах 550 метров. Состав 80% акрила, 20% шерсти. И крючок нам советуют от 2 до 4. Итак, мастера, пробуйте. Пробуйте 2, пробуйте 3, пробуйте 4. Какая вам будет удобнее. Конечно, в зависимости от руки, в зависимости от узорчика, разные узоры, разные, естественно, можно использовать и крючки. Я буду опять, как всегда, использовать свою 3. Мне она нравится, мне с ней получается. Итак, схемку шальки прилагаю, как всегда. Схемка будет здесь. Схемка будет продублирована в Инстаграме. Схемка ходит в интернете. Схемка нарисована от руки. Если внимательно посмотрите, сколько бы я ни видела интерпретаций данной схемы, то они все равно были нарисованы от руки. История поиска автора схемы не увенчалась успехом, но мне почему-то кажется, что это основной источник изначально идет что-то из области Испании. Но схемку я видела на китайском сайте. Ну, в общем, найдем автора, подпишем обязательно. Итак, кто с этой ниточкой работал, знает, что это за ниточка, да? Кто не работал, смотрите. Ниточка не сильно пушистая, да? Не пух там, не норка и так далее. Но вот такая вот ниточка. Вяжем аккуратненько. Почему? Потому что может зацепляться, да, вот эти вот волосочки. Так? И если захотите распустить, распустить можно. Будет сложновато, но можно. Видите, она дальше идет, она такая вот, волосинки небольшие, но она классная. Итак, сама по себе шалька, она вообще не сложная, она очень интересная, она такая актуальная. И я думаю, девчата-новички обязательно справятся с этой шалькой. Итак, смотрим и повторяем. Сделали петельку фиксации. Так. Дальше мы с вами делаем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Дальше одну воздушную петельку узорчика. 1. Теперь делаем накид и возвращаемся к самой первой петельке. То есть не к петельке фиксации, а вот нашей косички. Так? Зашли в косичку. Вот петельку, вытянули ниточку и провязываем столбик с накидом. 1. Пока просто повторяйте, потом вы поймете принцип узорчика. 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. И сюда же, в эту же петельку делаем накид. И в эту же петельку вводим крючок, вытягиваем ниточку и провязываем еще один столбик с накидом. Есть. Дальше 1 воздушная петелька. А вот здесь делаем 2 накида. И ныряем опять в эту же петельку изначальную. И провязываем столбик с 2 накидами. Так, вот это вот есть первый ряд, да? Идем дальше. По узорчику 4 воздушные петельки подъема. 1, 2, 3, 4. Поворот. И получается, делаем 1 воздушную петельку узорчика. То есть по итогу здесь будет 5 воздушных петелек. Накид. И сюда же, где тут начиналась у нас, получается, верхушка столбика, где пошли петельки подъема, сюда же ныряем. И делаем столбик с 1 накидом. Вот такая вот у нас большая рогатка получается. Далее накид. В следующий столбик, верхушку следующего столбика провязываем 3 столбика с накидом. 1, сюда же. 2, сюда же. 3. Идем дальше. Накид. Ныряем вот в эту центральную нашу арочку. Нырнули, вытянули ниточку, провязали столбик с накидом.
3 воздушные петельки. Раз, два, три. И сюда же ныряем в эту же арочку, провязываем столбик с накидом. Вот такая вот центральная получается рогатка. Идем дальше. Накид. В следующий столбик, верхушку, провязываем 3 столбика с накидом. Раз, два, три. А теперь будьте внимательны. Мы должны здесь, получается, пропустить одну воздушную петельку. И в следующую петельку провязываем столбик с накидом. Раз. Воздушная петля. И заканчиваем наш ряд столбиком с 2 накидами. Вы потом поймете принцип, да? Запомните, что начинаем мы с 4 воздушных петелек, заканчиваем столбиком с 2 накидами. Понятно? Вот. Еще один ряд, второй. Идем дальше. Опять 4 воздушные петельки подъема. Раз, два, три, 4. Поворот. И здесь воздушная петелька узорчика. То есть 5 воздушных петель по итогу. Опять делаем рогаточку. Накид. Сюда же, в этот же столбик, откуда вышли петельки подъема, провязываем столбик с накидом. Есть. Дальше шагаем. 1 воздушная петля. И в следующий столбик мы вводим в верхушку крючок и провязываем столбик с накидом. Так. Воздушная петля. Помните, мы здесь провязывали внизу 3 столбика с накидом. Теперь смотрите, как их будем провязывать. Накид. Беремся за верхушку первого столбика, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, стоп. Накид. Берем за верхушку второго столбика, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, стоп. Накид. Беремся за верхушку третьего столбика, вытягиваем ниточку, провязываем 2 петельки, стоп. У нас на крючке 4 петли. Все вместе провязали, зафиксировали. Угу. Идем дальше. 1 воздушная петелька. Вот наша центральная, получается, арочка. Мы беремся за столбик этой центральной арочки и провязываем столбик с накидом. Есть. Дальше воздушная петелька. И в саму непосредственно арку ныряем и провязываем здесь 5 столбиков с накидом. Раз. Два. 3. 4. 5. Есть. И возвращаемся обратно, точно так же, как мы провязывали с правой стороны, возвращаемся по левой стороне. Итак, воздушная петелька. Вот в столбик вот этой рогаточки провязываем столбик с накидом. Опять воздушная петелька, то есть такие вот окошечки формируем. 3 столбика у нас здесь были. Мы их будем сейчас провязывать все вместе. За верхушку первого столбика взялись, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп, накид. За верхушку второго столбика взялись, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп. И накид за третий столбик точно так же. Взялись, провязали 2 петельки, стоп. На крючке 4 петельки. Вместе их провязываем, фиксируем. Опять воздушная петля. Шагаем в следующий столбик, провязываем столбик с накидом. Есть. Опять воздушная петля. Здесь наша задача пропустить 1 воздушную петельку. И в следующую петельку мы провязываем столбик с накидом. Раз. Воздушная петелька. И заканчиваем столбиком с 2 накидами. 2 накида. И сюда же ввели крючок. Вытянули ниточку. Провязали 2 петельки, 2 петельки, 2 петельки. Пока непонятная, но уже красота. Да? Идем дальше. Опять делаем 4 воздушные петельки подъема. Раз, два, 3, 4. Поворот. Теперь опять мы должны с вами сделать 1 воздушную петельку. Этот ряд будет состоять полностью. Столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля. То есть такие окошечки делаем. Итак, воздушная петля. Сюда же, в этот же столбик ныряем, опять делаем столбик с накидом. То есть у нас одинаковое начало и окончание ряда. Да? Все время из ряда в ряд одинаково. Итак, шагаем. Воздушная петля. Вот где видим столбик, да, там провязываем столбик. Между ними воздушная петля. Итак, воздушная петля. Идем. Видим столбик, провязываем столбик с накидом. Есть. Воздушная петля. Видим столбик, провязываем столбик. С накидом, естественно. Провязали. Воздушная петля. Дальше. Вот наши, вот получается 3 столбика, которые мы провязали вместе. За верхушечку этих столбиков беремся, вытягиваем ниточку и тоже провязываем столбик с накидом. Есть. 1 воздушная петля. Видим столбик, провязываем столбик. Есть. Дальше воздушная петля. И вот наш получается веерочек, состоящий из 5 столбиков. Мы вначале ныряем в первый столбик. Есть. Воздушная петля. Затем ныряем в третий, да, то есть через столбик, так и шагаем.
в третий столбик. Здесь внимательно будьте. Это вершина, поэтому мы должны здесь увеличить наше как бы вязание. Делаем 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Накид и столбик делаем сюда же. Формируем рогаточку. Вот. Видите? Вот центральная будет вот такая вот рогаточка. Все, а дальше все то же самое. Опять воздушная петля. Один столбик пропускаем. В последний столбик вот этого веерочка провязываем столбик с накидом. Одна воздушная петля, следующий столбик, наш столбик, берем его, провязываем. Воздушная петля, опять следующий столбик, смотрим, там, где у нас 3 столбика вместе были. Беремся за верхушку, провязываем. Воздушная петля, опять следующий столбик, наш, провязываем. Воздушная петля, идем дальше, следующий столбик, провязываем. Здесь будьте внимательны дальше. Воздушная петля. Опять пропускаем одну воздушную петельку и в следующую петельку провязываем столбик с накидом. Раз. Воздушная петля и столбик с 2 накидами сюда. Вот. Угу. Вот у нас получается целый ряд состоит из таких вот окошечек. Воздушные петельки и столбики, как и договаривались. Так, идем дальше. Как всегда, начинаем мы ряд с 4 воздушных петелек. Итак, 4 воздушные петельки. Раз, два, три, 4. Поворот для нашего вязания. И 1 воздушная петелька по узорчику. А теперь смотрите. Точно так же мы, как всегда, начало ряда и конец ряда. Сюда же провязываем столбик с накидом, верхушку. Вот, получается наша вот такая вот арочка, рогаточка. Теперь смотрите, делаем 1 воздушную петельку, накид. Вот это вот следующий столбик, который у нас в нижестоящем ряду, мы пропускаем. Так? И вот в этот следующий столбик мы с вами провязываем 3 столбика с накидом. То есть внимательно смотрим на схему, повторяем. Раз, два, три. Дальше в окошечко вот в это вот ныряем, так, и провязываем столбик с накидом. В следующий столбик делаем 2 столбика с накидом. Будьте внимательны. Раз, два. То есть, смотрите, первый столбик нижестоящий мы пропустили. В следующий столбик мы провязываем 3 столбика. В окошечко 1 столбик. И в следующий столбик 2 столбика. Понятно? Воздушная петля. Опять нижестоящий столбик пропускаем. И в следующий столбик провязываем все то же самое, только зеркально наоборот. То есть, вначале мы провязываем в столбик верхушку 2 столбика с накидом. Раз, два. В окошечко в арочку ныряем, провязываем 1 столбик с накидом. А в следующий столбик провязываем 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Угу. Воздушная опять петля. И ныряем вот в эту нашу центральную арочку. Ныряем. Сюда провязываем столбик с накидом. Раз. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И формируем рогаточку. То есть ныряем сюда же и делаем столбик с накидом 2. То есть у нас центральная рогаточка будет вот такая вот. Идем дальше. Возвращаемся обратно точно по такому же пути, который мы сделали справа. Воздушная петля. Получается вот этот вот столбик, который от рогаточки мы пропускаем. Так. И в следующий столбик, вот в этот вот, мы провязываем 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Следующий столбик в окошечко ныряем, в арочку столбик с накидом. И в следующую верхушку следующего столбика провязываем 2 столбика с накидом. Раз, два. Есть. Воздушная петля, столбик нижестоящий пропускаем. Следующий столбик мы провязываем зеркально наоборот. То есть вначале будет 2 столбика с накидом. Раз, два. В окошечко ныряем, провязываем столбик с накидом. И в следующий столбик провязываем 3 столбика с накидом. Раз, два и 3. Есть. Дальше 1 воздушная петелька. И опять мы, получается, вот этот столбик пропускаем. Дальше у нас идет воздушная петелька. И в следующую петельку делаем накид. Как мы все время каждый ряд заканчиваем. То есть вначале мы в петельку провязываем. Поверну, чтобы мне было удобнее.
столбик с накидом, воздушная петля и 2 накида сделали. И вот провязываем сюда столбик с 2 накидами. Вот. Угу. Если все точности повторяете, да, то у вас, конечно, обязательно все получится. Идем дальше. Опять 4 воздушные петельки подъема. То есть вы уже запомнили, да, что начинаем ряд всегда одинаково. 4 воздушные петельки подъема. Раз, два, три, 4. Поворот, воздушная петелька. И сюда же мы провязываем столбик с накидом. То есть начало ряда уже запомнили. Всегда одно и то же. Вот так вот начинается он из ряда в ряд, вне зависимости от размера шальки вашей. Идем дальше. Воздушная петелька. Смотрим. Следующий столбик делаем столбик с накидом. То есть у нас такие вот дырочки, окошечки будут по всей шальке. Дальше. Воздушная петелька. Помните, у нас здесь, получается, 3 столбика были, да? Так вот, смотрите. Вот эти вот 3 столбика, столбик, еще 2 столбика. Провязываем столбиками с накидом, без изменений. Идем. Раз столбик с накидом. 2 столбик с накидом. 3 столбик с накидом. 4 столбик с накидом. 5 столбик с накидом. 6 столбик с накидом. Провязали. Что делаем дальше? Опять ныряем в нашу дырочку, вот эту, да, наше окошечко, нашу арочку. И провязываем тоже столбик с накидом. Следующие столбики мы провязываем точно так же. Последовательно, также друг за дружкой. Раз столбик с накидом. 2 столбик с накидом. 3 столбик с накидом. 4 столбик с накидом. 5 столбик с накидом. И 6 столбик с накидом. То есть получается по итогу от первой части 6 столбиков, от второй части 6 столбиков и центральный столбик. Итого 13 столбиков с накидом. Да? То есть перепроверьте себя. Идем дальше. Воздушная петелька. Вот наш столбик от нашей центральной арочки. Мы в него провязываем столбик с накидом. То есть видите, у нас как бы окошки такие, да, формируются. Опять воздушная петелька. Опять ныряем в центральную арочку. И тут я хочу вам показать, если у вас, конечно, получится, да, если у вас пряжа позволяет, всегда очень красиво получается, если вы вяжете не в арочку, да, я вот уже показывала в предыдущих видео, а если вы вяжете непосредственно в саму петельку. Вот просто посмотрите. Если в петельку ввести крючок, провязать столбик с накидом раз, 3 воздушные петельки, накид, и сюда же опять мы провязываем, да, центральную рогаточку делаем, сюда же в петельку, именно в петельку провязываем столбик с накидом 2. Вот посмотрите, как будет красиво выглядеть предыдущие наши вот эти вот центральные арочки, да, либо самая верхняя. Скажите, самая верхняя красиво. Если у вас пряжа позволяет, крючок позволяет, глаза зрения позволяет, то вы провязываете, конечно, вот так. Так будет очень аккуратненько и очень по-мастерски, да. Если у вас такой возможности нет, вам тяжело, бог с ним, все равно провязывайте центральную арочку, и так будет видно. Понятно? Все. Повторяем слева точно так же, как мы делали справа. Повторите. Давайте. Получается окошечко, окошечко, 13 столбиков, окошечко, окошечко будет, и в конце заканчиваете рогаточкой. Давайте, я уверена, что у вас получится. Встретимся в конце ряда. Так, надеюсь, получилось. Пока, возможно, вам непонятно, что это будет, да, но сейчас еще пару рядочков вы увидите. Итак, 4 воздушные петельки. Начинаем ряд точно так же, как всегда. Раз, два, 3, 4, поворот. 1 воздушная петелька узорчика. И возвращаемся сюда же, в этот же столбик, и провязываем столбик с накидом. Все, начало, как всегда. Дальше смотрите внимательно. Делаем накид. И вот в следующий столбик наш, в него ныряем и провязываем 3 столбика с накидом. Раз, 2, и сюда же 3. То есть будем с вами провязывать вот такую вот, сейчас покажу штучку, вот, которая была в самом начале у нас, да, вот такая вот 3 столбика провязали, потом 3 столбика закрыли. Здесь будет точно такая же картина. Идем дальше. И сразу же провязываем столбик в следующий столбик. То здесь у нас окошечек никаких не будет с воздушными петельками, просто столбик, 3 столбика, столбик. Угу. Идем дальше. Вот здесь внимательно 3 воздушные петли. Раз, два, 3. И следующие 3 столбика, вот из наших 13, мы провязываем вместе. Ввели крючок, первая часть, стоп, накид, ввели крючок, первая часть, стоп,
накид, ввели крючок, первая часть, стоп. А теперь, когда у вас на крючке 4, вот 4 петельки, провязываем их вместе за один раз, раз, и зафиксировали. Понятно? Дальше что делаем? Мы с вами провязываем 7 столбиков с накидом. Раз, два, то есть обычно их. 3, 4, 5, 6, 7. Есть. У нас с вами должно остаться еще 3 столбика. Проверяйте сами себя. Раз, два, три. Их провязываем точно так же, как в самом начале, то есть с одной общей верхушкой. То есть объединяем их в один, получается, столбик. Раз, следующий, два, следующий, 3. 4 петельки вместе провязываем. Раз, зафиксировали. Угу, угу. Идем дальше. Дальше получается у нас опять 3 воздушные петельки. Раз, два, 3. И вот это вот наше окошечко получается, видите? Воздушную петельку пропускаем. И в следующий столбик мы с вами провязываем столбик с накидом. Раз. Теперь смотрите, будьте внимательны. В окошечко ныряем, тоже столбик с накидом провязываем. В следующий столбик опять столбик с накидом провязываем. И получается, как бы в окошечко провязываем столбик с накидом. Так, вот, мы дошли как бы до центра вот этого нашего треугольника. А непосредственно в центре, да, мы будем провязывать с вами 5 столбиков с накидом. Вы можете точно так же нырять в арочку, да, вы можете провязать непосредственно в саму петельку. Давайте попробуем саму петельку. Раз столбик с накидом в петельку, 2 столбика с накидом в петельку, 3 столбика с накидом, сюда же 4 столбика с накидом и 5 столбиков с накидом. Получилось? Получилось. Идем дальше. Слева повторяем точно так же, как и справа. То есть опять мы сюда же, в эту же арочку центральную, провязываем столбик с накидом. В столбик, столбик с накидом. В следующее окошечко столбик с накидом. И в следующий столбик, столбик с накидом. Так. Далее у нас с вами начинаются вот эти вот 13 наших столбиков, да, с окошечком. Делаем здесь 3 воздушные петельки. Раз, два, 3. Все. И переключаемся к нашим столбикам. Первые 3 провязываем вместе. Затем 7 столбиков с накидом просто обычно. И последние 3 точно так же провязываем вместе. Поняли? Все. То есть ваша задача закончить точно так же, как мы начинали здесь. Договорились? Не забудьте, здесь 3 столбика мы вязали дополнительно. Все, встречаю вас в конце ряда. Давайте, у вас получится. Так, растет наш образец, да? Вот появляются такие вот очертания. И дальше будет очень интересная, красивая картина. Итак, переключаемся на следующий ряд. Делаем опять 4 воздушные петельки. Раз, два, 3, 4. Точно так же 1 воздушная петелька по узорчику. Повернулись. И сюда же, в этот же столбик, верхушку этого столбика провязали столбик с накидом. Все, здесь начало без изменений. Идем дальше. 1 воздушная петелька. И шагаем в следующий столбик. Вот наш столбик. Помните? Столбик, 3 столбика, столбик. Вот в первый столбик шагнули. Провязали столбик с накидом. Воздушная петля. И следующие 3 столбика, вот мы их сделали, теперь мы их закрываем обратно. Раз. Во второй 2. В третий 3. Как только 4 петельки на крючке, провязываем их вместе, фиксируем. Опять воздушная петелька и в следующий столбик провязываем столбик с накидом. Есть. Дальше воздушная петелька. И шагаем, получается, вот эти наши 3 петельки воздушные были, да? 1 петельку пропускаем, в центральную провязываем столбик с накидом. Давайте тоже попробуем столбик в столбик. Получается? Хорошо, нет? Прям в арочку провязывайте. После столбика провязываем опять 3 воздушные петельки к предыдущему ряду. Раз, два, 3. И шагаем к нашим столбикам. Точно так же первые 3 столбика провязываем вместе. Вот верхушка предыдущих столбиков 3. Раз. Стоп. Следующий столбик 2. Стоп. Следующий столбик 3. Стоп. И опять, когда 4 петельки, провязываем их вместе.
зафиксировали. Есть. Дальше провязываем 3 столбика по порядку, которые идут обычными столбиками. Раз, два, три. И оставшиеся раз, два и верхушка вот этих вот 3 столбиков 3 провязываем точно так же вместе. Раз, стоп, два, стоп и 3, стоп. Потом все 4 вместе провязываем. Раз и зафиксировали. Дальше опять, как и в начале, да, перед вот этими тремя столбиками провязываем 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Далее, смотрите, если у вас не получается в петельку вязать, ныряем в арочку. Если получается в петельку, то в среднюю петельку вводим крючок и провязываем столбик с накидом. Угу. Есть. Дальше провязываем опять 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И здесь повторяем вот с этими большим количеством столбиков точно так же. То есть мы первые 3 столбика будем провязывать вместе. Итак, первый, второй, третий, 4 петельки на крючке, все вместе их провязали, зафиксировали. Есть. Дальше провязываем 3 столбика подряд столбиками с накидом. Просто по порядочку идем. Раз, столбик с накидом, 2, столбик с накидом, 3, столбик с накидом. Вот. Если все правильно провязали, то следующий у вас будет, да, столбик. Вот этот центральный столбик, который был из веерочка с 5 столбиков с накидом. Делаем накид и вот опять в этот столбик, да, ныряем и провязываем 5 столбиков с накидом. Опять нашу верхушку формируем нашу. Веерочек. Раз, два, сюда же 3, сюда же 4 и сюда же 5. Вот, верхушечка сформирована. Дальше возвращаемся по левой стороне, точно так же, как мы провязывали правую сторону. Итак, первые 3 столбика провязываем обычными столбиками. Раз, два, три. Так. А оставшиеся 3 столбика, то есть если вы все правильно делаете, у вас должно 3 столбика остаться, тоже провязываем вместе. Ничего сложного. То есть сейчас вы эту сторону повторяете точно так же, как мы провязывали с вами правую сторону. Я думаю, что вы справитесь. Провязали вместе, зафиксировали. Угу. Здесь у вас опять будет получаться 3 воздушные петельки. В центральную получается петельку столбик с накида, либо в арочку. 3 воздушные петельки. И здесь опять 3 столбика вместе. 3 столбика обычно, 3 столбика вместе и так далее. То есть все то же самое. То есть смотрите, как вы провязали здесь, либо просто перемотайте видео. И точно так же сделайте здесь. Все, в конце ряда я вас встречаю. Так, начинает вырисовываться, но все равно еще не до конца. Идем дальше. Опять 4 воздушные петельки подъема. Раз, два, три, 4. Поворот. Петелька узорчика. Сюда же присоединяемся столбиком обычным с накидом. Все, начало нашего следующего ряда. Теперь мы с вами должны будем провязать наши окошечки. То есть одна воздушная петелька. И как встречаем столбик, провязываем столбик с накидом. Так, раз. Дальше опять воздушная петелька, окошечко. Встречаем следующий столбик, опять провязываем столбик с накидом. Есть. Воздушная петелька. Опять встречаем столбик, провязываем столбик. Воздушная петелька. Встречаем столбик, провязываем столбик. То есть, видите, вот такие вот рядок окошечек идет. Воздушная петелька. Следующий столбик встречаем, провязываем столбик. И вот здесь смотрите внимательно. Опять воздушная петелька. И вот наши 3 вот воздушные петельки были. В центральную петельку ныряем. Если получается, да, повторюсь. И провязываем такой же столбик. Воздушные 3 здесь будут у нас петельки. И мы закрываем вот эту вот нашу всю общую картину, которую мы вязали. И мы с вами провяжем здесь вместе аж целых 5 столбиков с накидом. Итак, верхушка первого. Взялись. Провязали, стоп. Следующие 3 столбика. Раз, два, 3. И верхушка последнего, да, там, где мы тоже 3 столбика провязывали. Вот, провязали их. Теперь у нас с вами получается на крючке 6 петелек. Вот их все вместе вот так вот раз, провязали и зафиксировали. Вот теперь, если внимательно посмотреть, да, так вот я вам переверну, покажу. Видите, что у нас получилось? Сердечко.
Угу. Вот наше первое сердечко. Все, идем дальше. Теперь мы знаем, ради чего мы стараемся. Это будут сердечки. Так, шагаем. Делаем 3 воздушные петельки, точно так же, как в начале, да? Раз, два, три. И шагаем в первую очередь в среднюю петельку предыдущих 3 петелек. Нырнули в саму петельку, если получается. Провязали столбик с накидом. Вот, а после столбика с накидом мы дальше продолжаем делать точно такие же окошечки. То есть 1 воздушная петелька, в столбик провязываем столбик. 1 воздушная петелька, в центральную, получается, петельку из воздушных провязываем столбик. 1 воздушная петелька, в верхушку вот этих 3 столбиков провязываем столбик. Ну, все с накидом, да? 1 воздушная петелька, 1 столбик пропускаем, в следующий столбик провязываем столбик с накидом. 1 воздушная петелька, 1 столбик пропускаем, в следующий столбик провязываем столбик с накидом. Дальше 1 воздушная петелька, и мы с вами, получается, пропускаем 1 столбик и становимся в центральный самый столбик, да? Третий столбик из 5 вот этих вот центральных, в третий. Провязываем сюда столбик с накидом. 3 воздушные петельки, как в самом начале, помните, да? И сюда же опять столбик с накидом. Вот такая вот центральная рогатка. Все, ваша задача обратно вернуться точно так же. То есть вы делаете окошечки. Воздушный столбик, воздушный столбик, воздушный столбик. И вот здесь, получается, наше сердечко дорисовываете. То есть вы провязываете все столбики вместе. Угу. А так ничего сложного. То есть весь ряд состоит из окошечек. Давайте, у вас получится. Встречаемся в конце ряда. Так, ну что, у вас получилось? Я надеюсь, что получилось. Смотрите, узорчик получается двусторонний, да? Хотите с одной стороны, хотите с другой стороны. Но суть в чем? Что это все. Дальше, получается, узор будет только повторяться. Повторяться он будет с 5-го ряда. Вот видите, раз, два, три, четыре, пять. С 5-го ряда. Дальше мы будем начинать точно так же вязать. Здесь просто у нас количество будет наших сердечек увеличиваться 2, да? Потом будет 3 и так далее, и так далее. Все, то есть на этом как бы раппорт, в принципе, все понятно. Давайте продолжим дальше, чтобы вы действительно закрепили, что так оно и будет. Будет повторение. Итак, точно так же 4 воздушные петельки. Раз, два, три, 4. Поворот. Опять воздушная петелька узорчика. И сюда же, в этот же столбик, верхушку этого столбика ныряем. И, как всегда, провязываем столбик с накидом. Есть. Смотрим дальше. По узорчику у нас идет 1 воздушная петелька. Так. В ниже стоящий столбик мы пропускаем. И в следующий столбик мы провязываем 3 столбика с накидом. Вместе. Раз. Два. 3. Ныряем в арочку, провязываем 1 столбик. В следующий столбик провязываем 2 столбика. Раз. Так, секундочку. Надо именно в столбик. Так будет очень-очень красиво. Прям в верхушечку. Раз и 2. Так, вот начинается у нас первое плечико, так скажем, первого сердечка. Воздушная петелька. Опять точно так же пропускаем столбик 1 и в следующий столбик провязываем зеркально наоборот. В начале 2 столбика. Раз, 2. Затем в арочку ныряем, делаем 1 столбик, а в следующий столбик провязываем 3 столбика. Раз, 2, 3. Угу. Второе плечико, так скажем, второго сердечка. Воздушная петелька. Дальше смотрите. Пропускаем 1 столбик и ныряем вот либо в арочку вы ныряете, да, либо кто глазастый, у кого удобная, так скажем, пряжа, непосредственно в петельку в центральную и провязываем столбик с накидом. Есть. Дальше. Воздушная петелька. Зацепляемся за верхушку предыдущего сердечка, столбик с накидом. То есть делаем наши окошечки. Воздушная петелька. Опять в центральную петельку крючком входим и провязываем столбик с накидом. Воздушная петелька. Есть. И дальше получается следующий столбик мы пропускаем. Так, вот это пропускаем. А сюда провязываем, начинаем провязывать еще одно плечико сердечко. Раз столбик, 2 столбик, 3 столбик. В арочку 1 столбик с накидом. И следующий столбик 2 столбика. Раз, 2. Дальше воздушная петелька. Столбик пропускаем. Следующий столбик зеркально наоборот. В начале 2 столбика с накидом. Раз,
2. Затем проваливаемся в арочку 1 столбик и в следующий столбик провязываем 3 столбика с накидом. Раз, 2, 3. Да? Вот. Вторые 2 плечика следующего сердечка. Дальше воздушная петелька и сразу же в арочку. То есть договариваемся опять же, либо вы в саму арочку делаете рогаточку, да, либо в центральную петельку ныряете вот так вот в нее, провязываете столбик с накидом 1, 3 воздушные петельки, столбик с накидом 2. Все. Следующую половинку провязывайте самостоятельно, да? Увидели? Начинаются сердечки. Давайте, я вас здесь все равно встречаю, не переживайте. Так, ну что, начали, получается, мы следующие сердечки. Видите, здесь уже получается 2 сердечка. Так, не тушуйтесь, смотрите. То есть, получается, здесь мы будем сейчас провязывать с вами тело нашего сердечка. Тут у нас будет по 13 столбиков. Помните, да? По 13 столбиков. То есть, смотрим аккуратненько, внимательно на схему и повторяем. 4 воздушные петельки, поворот. Далее петелька воздушная по узорчику. Возвращаемся сюда же и провязываем столбик с накидом. Все, начало ряда опять положено. Дальше 1 воздушная петелька и шагаем по столбикам. Получается, следующий столбик провязываем столбик с накидом. Есть. 1 воздушная петелька, и вот у нас начинается с вами столбики, и мы все их провязываем по порядку. То есть 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Это, скажем, первая половинка, да? Потом мы ныряем непосредственно вот в нашу арочку, 7-ю, и у нас остается еще 6. То есть математически поняли, что будет 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот наши 13 столбиков. Далее идем точно так же по столбикам, то есть делаем окошечки. Воздушная петелька, столбик, воздушная петелька, столбик. Понятно, да? Вот, встретили столбик, наш, вяжем. Воздушная петелька, встретили столбик, наш, вяжем. Воздушная петелька, встретили столбик, наш, вяжем. Воздушная петелька, опять 13 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, нырнули 7 и еще 6. Получается 8, 9, 10, 11, 12 и 13. Дальше опять окошечко, воздушная петелька, столбик наш, столбик, воздушная петелька. И здесь получается вот в центральную арочку, да, постараемся в среднюю петельку, нет, просто в арочку. Столбик с накидом 1, 3 воздушные петельки, столбик с накидом сюда же 2. Все, обратно возвращаемся точно так же. Видите, у нас окошечки и тело сердечко. Окошечки, тело сердечко. Несложно. Угу. Все, давайте до конца ряда. Здесь я вас опять встречаю. Так, растет второй ряд наших сердечек, да? Идем дальше. Опять 4 воздушные петельки подъема. 1, 2, 3, 4. Одну петельку мы провязываем по узорчику. Возвращаемся сюда же и провязываем обычный столбик с накидом. Есть. Дальше. Вот в следующий столбик, получается, мы с вами делаем 3 столбика с накидом. И как бы хочу, чтобы, ну, чтобы вы вот поняли принцип и запомнили. Вот эти вот 3 столбика с накидом, которые мы провязываем в этом ряду, да, а в следующем ряду мы их будем закрывать. Значит, раз мы начали здесь 3 столбика, то здесь наше сердечко, получается, будет уменьшаться. Ну, как бы такая вот ассоциативный ряд, да, что раз здесь 3 столбика сделали дополнительно, значит, здесь начинается убавка.
Так, следующий столбик, столбик, поняли, да? То есть столбик, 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 мы в них провязали как? Столбик, 3 столбика, столбик. На следующем ряду эти 3 столбика закроем. Вот такая вот интересная завлекалочка по, ну, как бы, как автор захотел. Итак, дальше. 3 воздушные петельки, раз, два, три, закрываем первые 3 столбика нашего сердечка. Раз, два, три, провязали вместе, зафиксировали. 7 столбиков обычных. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И последние 3 столбика сердечка. Если провязываете все правильно, у вас 3 столбика остаются. Тоже провязываем вместе. Раз, два, три. Раз, 3 петельки вместе, да, провязали. Значит, следующий мы просто делаем 3 воздушные петли. То есть, опять же, можно легко запомнить. Раз, два, три. Опять столбик в столбик, наше окошечко. И вот наша завлекалочка, да, по желанию автора. 3 столбика провязываем вместе. Раз. Вернее, от одной вершинки провязываем 3 столбика. Видите? Раз, два, три. И сразу же в следующий столбик провязываем столбик с накидом. Есть. 3 воздушные петельки. Раз, здесь мы провязали дополнительно 3 столбика, здесь убираем. Чтоб не забыли, да? Раз, два, три. Провязали вместе, зафиксировали. Опять 7 столбиков. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И последние оставшиеся столбики вместе. Раз, два, три. И все 4 петельки раз провязали, зафиксировали. Угу. Все. Дальше получается, раз мы здесь 3 вместе провязали, значит, следующий будет 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И вот здесь мы будем вязать вот точно такую же интересную завлекалочку. Так? То есть я просто не знаю, как ее назвать красиво. Может, полсердечко, может, месяц, луна. Итак, смотрите. 3 воздушные петельки провязали. В следующий столбик шагаем. Столбик с накидом. Раз. Так. И получается в арочку провязали тоже столбик с накидом. Дальше столбик в столбик, столбик с накидом. И в непосредственно нашу центральную рогатку провязали столбик с накидом. То есть по итогу после 3 воздушных петелек провязываем 4 столбика, а дальше в самый центральный, либо получается центральную воздушную петельку провязываем 5 столбиков, либо же вы просто в арочку, да, то есть договорились, как вам удобнее. Я буду в петельку. Итак, тут провязываем 5 столбиков с накидом. Ну, вот такая вот задумочка. Опять же, может быть, для того, чтобы просто не сильно была дырявая шаль. Кто его знает, да? Раз, два, три. Сюда же 4. И сюда же 5. Все, верхушка готова. А дальше возвращаемся точно так же. 4 столбика подряд. В арочку, в столбик, в арочку, в столбик. Все. Дальше наше сердечко. Делаем 3 воздушные петельки. И закрываем первые 3 столбика нашего сердечка. И дальше провязываем точно так же, как мы провязывали с вами правую сторону. Понятно? То есть вы уже знаете, вы уже умеете. Все, давайте. Провязывайте левую сторону аналогично правой. Так, вы уже здесь связали, вы знаете. Я вас все равно здесь встречу. Договорились? Давайте. Так, ну что, вы довольны результатом? Вот, смотрите. Выбираете самостоятельно, какая сторона у вас лицевая, какая изнаночная. Вот наши сердечки, вот наша шейка, поясничка, ручки. Да? Вяжем до нужной длины. Вот точно так же повторяем каждый ряд с 5-го ряда. Опять сердечко, сердечко. То есть у вас здесь будет сердечко, здесь будет сердечко, здесь будет сердечко. Понятно, да? То есть каждым разом сердечек будет все больше. Никаких сложностей. Вяжите до нужной длины, а потом в дальнейшем я рекомендую, чтобы не нагружать непосредственно нашу шаль. Шаль простая, обычная. Мастерица филейного вязания
Это филейное вязание? Напишите, пожалуйста, в комментариях. И, насколько я знаю, обвязка филейного вязания происходит не тяжелая, да? То есть вы можете провязать один ряд, либо провязываете также столбик в столбик, да, в петельку, либо ныряете в арочку, да, то есть вот воздушная петелька в столбик, я провяжу столбик без накида. Так, дальше. Либо я ныряю в арочку, провязываю столбик без накида. Дальше столбик, столбик. Так, вот по нашим окошечкам идем, идем, идем. Вот, либо мы ныряем непосредственно в петельку. Работа будет кропотливая, но более красивая, я уже говорила, да. Опять столбик, столбик, петелька в петельку. Ныряете, либо не заморачивайтесь, просто делаете непосредственно в арочку, да, столбик, столбик, вот в арочку. Угу. То есть смотрите, кому как будет симпатичнее. Вот. И вы вот таким вот образом провяжете, например, один ряд. Кому захочется, может провязать 2 ряда, 3 ряда, да. Вот. И обратно вы можете, когда вот вы уже удостоверились, что вам достаточно непосредственно вот этих вот столбиков, да, вы можете обратно сделать для красоты, либо оставить так. Но мне кажется, будет красиво, если вы пойдете обратно рачьим шагом. Кто уже знает, молодцы, кто нет, смотрите. Возвращаетесь в предыдущий столбик, так, вытягиваете ниточку и провязываете, как обычный столбик без накида. Опять возвращаетесь в предыдущий столбик, вытягиваете ниточку и опять провязываете, как столбик без накида. Вот, и вот так вот медленно, аккуратненько, вот так вот возвращаетесь полностью по всему периметру шали, по всему периметру. Не забывайте на уголках делать побольше петелек, да, то есть если у вас там одна петелька, вы заворачиваете, можете делать 3, можете 4, 5 делать. Смотрите, чтобы у вас по вашей пряже, по вашему вязанию, по вашему крючку, по вашей плотности. Вот, ну, чтобы у вас уголок не зажулькало, да. Все, смотрите, какая получается красота. И я думаю, никаких висюлек здесь не надо, да, то есть это же филейное вязание. Никаких вот этих веерочков не надо, никаких бубочек, никаких шишечек. Возможно, в качестве эксперимента вы можете сделать, отправить в Инстаграм и сказать: Оля, смотри, так тоже будет шикарно. Я буду только рада. Смотрите, какой краешек получается. Красота, красота. Итак, девчата, я надеюсь, видео вам понравилось. Я надеюсь, вы повторите, покажете тоже свои результаты. Я, конечно, хотела данную как бы модельку, данный образец связать вам вот таких ниточек. Знаете, да? У Ализе тоже такие ниточки интересные есть. Вот они такие, Ализе Батик, вот так вот переходят. Я думаю, тоже будет интересно. Но я вижу этой ниточками шаль, поэтому... Но глаза загорелись, срочно захотелось сердечек. Вот захотелось, душа просит сердечек. Вы же сами понимаете, когда глаза горят, попробуй останови, да? Но у меня в запасниках есть вот такие вот ниточки. Я думаю, из вот таких вот фловерсов, видите, фловерс, тоже будет даже интересно. Знаете, такие, да? Ярнард Фловерс, Роза Гарден, вот такие вот переходы, знаете, да? Вот. Но я решила показать непосредственно этой ниточкой. Надеюсь, вам понравилось. Я жду ваши комментарии, жду ваши лайки. Тот, кто еще не подписался, подписывайтесь, пожалуйста. Ну, естественно, нажимайте на колокольчик, чтобы узнать, когда выйдет новое видео. А также делитесь со своими друзьями, с подружками. Внизу под видео находится стрелочка «Поделиться». Так что делитесь. Заранее спасибо всем большое. Спасибо, что смотрели видео до конца. Всем до новых видео. Пока-пока. Так, не устояла. Захотела показать вам, как смотрится на темном фоне сердечки. Смотрите, как классно смотрится. То есть вы можете делать любое сочетание ниточек. Видите? Очень четко видно получается все окошечки. Четко видно все столбики. Прям изумительно, прям красиво. Да? Все, теперь точно пока-пока.